Если ты что-то читала о Пантелеймоне Кулише, ты должен знать о таком историке, как Костомаров, который у вас считается российским историком, хотя по происхождению он двойного происхождения: у него папа русский дворянин, а мама украинская крепостная. Да не и он основал Кирилла Мефодиевское товарищество и написал произведение, которое в открытом доступе лежит. Оно называется «Книга бытия украинского народа». И ты мне будешь доказывать, что украинцев придумал Ленин и советская власть. Уже четко не в 19 веке, в 19 веке это ты сам сказал. Кирилла Мефодиевское товарищество называло тот народ, среди которого они жили в Киеве, как украинский народ определяли. Да, было Кирилла Мефодиевское братство, известное Это там в определенных доказатель. кругах интеллигенции. Найди, Люди, пожалуйста, в поселках